Донеччина улюблена місцевість нашої наступної учасниці, яка намагається підкорити естрадний олімп. Може, тому й стала скелеласкою. Сьогодні чергове підкорення висоти буде із сюрпризом. тобі. Это приглашение на голос Краины. Серьезно? Да? Обалдеть. Да, теперь у тебя узнается Украина. Это было просто сумасшествие какое-то. Сложно описать словами. Море вообще впечатление. Во-первых, страшно, думаю, сейчас сорвешься, а потом еще здесь голос Краины. С самого начала все вокруг все знали. Никто мне вообще ни слова ничего не сказал. Это просто какой-то кошмар. Конспираторы редко сны. Такого я не ожидала. Ни от кого. Самым неожиданным и удивительным оказалось то, что мой любимый человек, он меня поддержал, и в самые ответственные моменты он оказался рядом. «Голос Краина» может кардинально изменить мою жизнь. Когда занимаешься скалолазами, лезешь на скалу, здесь больший риск для жизни сорваться и ну, как-то ушибиться. А в шоу-бизнесе риск сорваться духовно и повредить может даже душу. Единственное, чего мне хочется, это порадовать людей, действительно не растеряться и не затушиваться, а действительно быть искренней и принести удовольствие тем, кто будет смотреть, слушать.